Ведь снег-то не выпал, и странно волнуя людские умы, к земле пригибается стланник, почувствовав запах зимы. Он в землю вцепился руками, он ищет хоть каплю тепла и тычется в стынущий камень, почти неживая игла. Поникли зеленые крылья, и корень в земле на вершок, и с неба серебряной пылью посыпался первый снежок. В пугливом своем напряжении под снегом он будет лежать, он камень, он жизнь без движения, он даже не будет дрожать. Но если костер ты разложишь, на миг ты отгонишь мороз, обманутый огненной ложью, во весь распрямляется рост. Он плачет, узнав об обмане над гаснущим нашим костром, светящимся в белом тумане, в морозном тумане лесном, и капли стряхнув, точно слезы в бескрайность земной белизны, он, снова сраженный морозом, под снег заползет до весны. Земля еще в замете снежной сияет и лоснится лед, а стланник зеленый и свежий уже из-под снега встает. И черные грязные руки он к небу протянет туда, где не было горя и муки мертвящего грозного льда. Шуршит изумрудной одеждой над белой пустыней земной, и крепнут людские надежды на скорую встречу с весной.